Всем привет! Сегодня мы выясним, что делать, если скрипит деревянная кровать, и как избавиться от раздражающего скрипа. Ставьте лайк под видео, так вы помогаете развитию канала. Приятного просмотра! Избавиться от скрипа вполне возможно и не будучи специалистом по мебели. Однако если деревянная кровать скрипит, решить проблему можно только сперва поняв, из-за чего мебель издает эти неприятные звуки. Скорее всего, это происходит из-за естественного процесса рассыхания дерева. Не менее частой причиной может быть и то, что крепежные элементы деталей кровати со временем ослабевают. Также следует исключить звук, который может исходить от старого матраса, так как в этом случае окажется, что скрипит вовсе не деревянная кровать. Выяснить этот момент довольно просто. Нужно просто положить матрас на пол, после чего лечь и подвигаться на нем. Если скрипа нет, значит нужно продолжить исследование всех частей кровати, реек или досок под матрасом, всех без исключения мест стыковки, а также рамы и ножек. Как только место или места дефекта будут обнаружены, можно начинать действовать в соответствии с тем, что именно служит причиной возникновения скрипа. Ослабление крепежных деталей – это самая частая причина появления неприятного звука, поскольку все без исключения материалы имеют свойство изнашиваться, и со временем одна деталь начинает, истираясь, соприкасаться с другой более плотно, чем было предусмотрено конструкцией. К тому же от движения и веса, воздействующих на детали, плотность крепления также может ослабеть. В таких случаях достаточно затянуть все гайки и болты, но бывает, что от времени они уже не в состоянии выдержать нагрузку самостоятельно, поэтому требуется поставить дополнительный крепеж. Например, вы можете использовать специальные уголки из дерева или металла, которые следует прикрутить с другой стороны мебели. Затянув крепежи покрепче, проверьте, исчез ли скрип. Если он остается, нужно использовать один из видов смазочного материала, которым покрывают места стыков кровати для устранения трения всех деревянных частей каркаса. Вы можете использовать специальную силиконовую смазку, солидол, парафин и даже обычное мыло. Отличный проверенный способ устранения скрипа кровати – это использование каучукового клея, которым нужно загерметизировать отверстия, заставляющие кровать скрипеть. Клей остается достаточно гибким и при этом надежно держит заполненное пространство. Чтобы проклеить стыки, полностью разберите кровать. Обезжирьте все места стыков любым спиртом и дайте ему испариться. Затем тщательно нанесите каучуковый клей на каждую из подготовленных деталей. Сразу же после нанесения обратно соберите кровать и поставьте ее на привычное место. Обязательно дождитесь полного высыхания клея. Единственным минусом описанного метода является то, что клей между элементами не позволит в дальнейшем легко разобрать кровать еще раз. Рейки, на которых расположен матрас, также могут быть причиной скрипа. Устранить проблему можно только заменой старых дефектных реек на новые или попробовать поменять старые рейки местами. Иногда бывает, что причина скрипа кроется в ножках мебели. И этот дефект, пожалуй, самая сложная задача для домашнего ремонта. Ножки, конечно, можно заменить на другие, однако их установка может оказаться достаточно сложным делом. Надеюсь, это видео оказалось для вас полезным. Ставьте лайк и обязательно подписывайтесь на канал. До встречи в следующем ролике.